Склейка! Добрый день! Всех приветствуем! На канале про острые перчики. И не только про острые перчики. Про наггетсы. Про наггетсы, <laughs> да. Видите, у нас сегодня да. наггетсы. Но это шутка. Вот. Деревья есть. И сегодня мы будем... Э, в прошлый раз у нас был перец. Э, перец есть. Там, перец есть. Там, перец Пусть есть. А что за перец у нас? Это пуджа локия диамаз негра. Да, 200 тысяч. 200 тысяч? Очень нормально. Да? сейчас. Да? Нормально все. Э, так. Э, вот, видите, у нас даже сразу экспромтом будем еще перец доедать. Итак. В прошлый раз мы ели сколько, полтора ляма мы съели, да? да. Было плоховато, честно. Болел живот, даже, блин, было плохо. И сегодня мы решили так, по лайту, как говорится. Э, сегодня будем пробовать соусы, э, собственно, приготовления. Ну, так. Это Дима приготовил. Да, конечно, нет. Это все приготовил вот этот Дима. Дим. Да. И начнем. У нас сегодня будет три соуса на дегустации. И с Гру, Груша, яблоко, белозирка и нага белая. Нага белая. Нога белая. Да, сколько это скови лепче нога белая? Нага Приблизительно. 600-800. 600-800 тысяч. То есть на этом на 600-800 тысяч. Мы проверим. Нам, соус. Соус. Мы проверим. Второй... По статье его э, оценили типа 4,5. Из, из 10. Из 10. Ну, мы 5 -5. сейчас, проверим. Да, сейчас проверим. Второй у нас будет э, хабанера микс шугара, Sugar Гаяна. Желтая. Каенский. С полуницей. Сейчас лекция. Короче, глядь. куча, куча, всего куча, перца. Да. Да, и на основе клубники. На основе клубники он пятерочка. по десятибалльной а да. да. И третий будет вроде бы как острее. Это слива белозирка, слива вяленая. То есть и Терекс, Терекс, говорит, да, и Биг Мустар. То есть самый острый перец. По миллиону. Мы так думаем. Да, мы так думаем. Мы так думаем, что по -то миллион. Тогда начинаем. Наггетсы вы взяли так. Вдруг закусить придется. Так, ложечку. Итак, начнем мы с самого маленького, э, ну, по шкале, 10 4,5 на гавайт, зирка, груша. Назван он просто белый убийца. О, что тут белый убийца уже? Белый убийца, что у нас? это черный? Видишь? Черный, да, да немно-чуть. А что по столько будем есть? Ну, по полной ложке, да? А почему нет? То есть я взял. <laughs> ты как украл. Ох ты, ё Не, он вкусный. Капец, конечно. Не, не сильно острый. Белозирка, груша. Груша. Вот груша здесь и чувствуется. вот от крышки чуть-чуть. Да? да. Груша и чувствуется. Очень вкусный. Чуть-чуть обжигает рот. Для мяса какого-то будет вообще mm -hmm. даже не mm -hmm. очень. Крышка с дефектом оказалась, да. да. Mm -hmm. Ну, это ничего страшного. Очень вкусный соус. Mm -hmm. Да, я еще хочу. Так давай. Mm -hmm. Так никто же не забирает. Можно и домой забрать. Mm -hmm. Действительно вкусный. Ну, то... Наверное, тысяч... Mm -hmm. До 50. До пятидесяти, да. До 50 это потолок. Не 50 тысяч. 50 тысяч максимум. Поэтому 4,5. Да, 4,5 здесь не сильно осталось. А, ну, ты Но ты очень видишь? вкусный. Очень mm -hmm. прям вкусный. Вообще. Прям очень вкусно. А что больше груша? Груша, груша отдает вообще. Перцам, ну перец, потому что белозирка здесь. Не, белозирка чувствуется. Белозирка чувствуется. Груша и груша, да. Груша, груша. В основном, ну, перец чувствуется. Белозирка это перец, и остальное все тоже перец. Чтобы... А ну вот так. А ну да, попробовать именно с этим. С Мне сюда можно вот так аж прям блядь. Ну, это вкусно. ну угу. Это вкусно. Так, да. Даже детский вариант, скажи. Да. Детский. <связать> <Это связать> не... Кому-то это будет остро. Не, ну, два раза ну, острее, чем соус чили из магазина обычно. Да. Даже три, а то и четыре. О, пошли <связать> эти. Да, <связать> да, <связать> <мурашки. связать> Так, следующий у нас. Следующий у нас идет соус хабанера микс. Гаяна, Ело, Каинский и Полоница. Ну а там остальные добавки. Это куслик, что? сыр, цибулька, сыр, цукор, яблоневый оцик, Когда кардамон, мы... сухий имбирь. Так что я вам скажу, это такие соуса, я так куштував их там, не такие сами, а сваренные с этой людиной соуса. Ага, полоничкой. То это просто бомба. Это просто бомба. Дайте мне Нет, действует. Извините, выпал из кадра. Так, следующий у нас клубника. Надо побольше. Вы Правда, острее? Да. Супер. Вот его глотаешь, и он начинает горло тупо обволакивать. Тот рот обволакивал, а этот горло обволакивает все-таки перцы передают. Точно так же, когда видите перцы в чистом виде, он печет или язык, или горло, или что-то еще. И эти перцы передают тот же, самый, тот же самый эффект соуса. То есть этот рот больше губы волок, а этот в горло прямо входит. Это зависит от сорта перца, да. Да. То есть этот вкусный, но он больше сладкий. Мне этот больше понравился. По остроте этот сильнее. Аж пошли эти. Да, <связать> да. И начинает тогда пот выделяться <связать> <связать> Уже я очки по поводу. Да, да. да. Нет, соус вкусный. Вкусный, согласен. Но тут на любителя что? Э -э сладость на любителя. Ну, сладость, наверное, под хорошо. Да, о, -о, -о кстати, да, под это будет неплохо. Согласен. То есть тут на любителя на сладость. Но он <связать> очень вкусный. Так, я. следующий это соус, это <связать> страшно. 5,5. 5, тот был 5, этот 5,5. Заметь, что уже появилось. Адрес канала? Да, адрес канала x 2024 Подписываемся на канал, ставим лайки, всякие дня. До Донафинг. если Сбор откроем. Боже, сопли такие. за острове, блин. Итак. Рабочие. Белоразилка, слива, слива, вяленая, тирекс, пич и мама-муштар. Биг мама-муштар. Это, короче... Это, наверное, да. Может быть должно быть что-то... Сейчас мы его перемешаем чуть-чуть. Придется ложку облизывать, трясти и матери. Но запах хороший. Запах сливы. М -м -м. не острый. Вкус паприки. Вкус паприки есть. О, сейчас начинает догонять. Вот. Не, не, вот потом тоже уходит в горло, опять же. Губы нет, в горло идет нормально. А мне губы попал. Губы попал чуть-чуть. Тоже очень. Вот этот вкусный. Я бы даже вот так съел бы, наверное, попробую. Mm. Mm. Не, меня не все разные, да. Но этот тоже вкусный. Слива дает тоже. Суя. И он острый. Он реально острый. Да, он 5.5-6 где-то есть, потому что... Все, фотовыделение пошли. А, все, туда, начал петь. Не зря там вот эти сильные, самые, одни из самых сильных перцев, Терекс. Пич, пич, мама муштар. О -о -о. А, а козинки нету. Ага, а, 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 зинки нет, нет, нет. Сегодня нету зины с нами, да. Сегодня она отсутствует, потому что мы перцы не едим. Обычно в нашем кадре есть зина, но мы будем помнить о ней. Всегда. <laughs> ну же перчиком запустим с, с этого? 200 тысяч? Ну, а, с кустика. И без зинки? Ну, ну, без зимки, что? Сколько 300? 200 хотя. Ну, тем более. Давайте. По маленькому? Да, по маленькому. Ну и так бонусом мы еще сидим по перчику. У нас есть чем закусить такое дело. Если что, запустим соусом. <laughs> Там будет видно уже, да? Ну? Ты весь? Ну да. Я подожду туда. Не, нормально. Вообще. реально можно этим соусом я еще закушу даже. Кстати, у перца очень приятный. Вот этот вкусный перчик. Согласен. Вот этот можно под мяско есть. <coughs> Вообще идеально. Но этот соус вот, просто бомба. Итак, на этой веселой минуты, друзья, спасибо вам за внимание. Всем хорошего дня. Слава Украине! Героям слова!